Знаете, почему моряки не пользуются Google Maps? Потому что у них есть кое-что круче. Карплоттер — это наш электронный штурман. Он не только показывает, где мы, но и рисует маршрут, обходя мели и рифы. Глубиномер, он как эхолокатор у кита, только для яхт. Но самый загадочный прибор — компас. Знаете, почему у моряков на нем два северных полюса? Дело в том, что магнитный север и истинный не совпадают. Разница, так называемое магнитное склонение, меняется каждый год. Например, в 1997-м магнитный полюс Земли был по координатам 23 градуса 10 минут северной долготы, а сейчас смешается на 6 градусов южнее ежегодно. Истинный навигационный полюс всегда находится там же, где и Арктика. Теперь вы знаете, как случайно не заплыть в чужие воды.